Але ми це питання не випускаємо, ми все таки з ним працюємо, побачимо, щось може і звинеться з мертвої точки. Може, ще якісь інші є такі пропозиції, побажання. Ми, звичайно, як контролюючий контролюючи орган, ми приходимо, перевіряємо, говоримо, що робиться не так. А ми б хотіли почути, що потрібно зробити, щоб ми не приходили, вам цього не казали. Що потрібно, може чимось допомогти. Законодавча база, звичайно, вона пишеться в Києві, це ми розуміємо. Але на, місь, на міському рівні ми також щось можемо вирішити, можемо підняти якісь проблеми. Тому я б дуже хотіла, щоб представники наших організацій висказалися. У нас люди з дуже великим. Стажем праці, які вже знають цю роботу набагато краще, ніж я, і набагато краще, ніж деякі спеціалісти, які працюють. Тому побажання. Хотіла б ще почути ну, побажання, це як побажання, а щоб поділилися своїм опитом, тому що роботу цю налажувати дуже важко. Я знаю, що завжди в нас йде питання: відсутність коштів, це як завжди. Але відсутність коштів це не основний критерій, тому що є казка, він її не оді. Значить, комусь треба було сказати, що їй потрібно одіти. Тобто є щоб пригласити представників, вот это вот как раз малого и среднего бизнеса, с тем, чтобы они послушали. Потому что что ходить э, и говорить, будем говорить человеку, который проработал там больше 20 лет, что ему говорить? Он все, его возьми, поставь сейчас начальником управления либо фонда социальной защиты от несчастных случаев, либо э, управления э, труды, охраны труда и социальной защиты, он будет прекрасно ориентироваться во всех вопросах, во всех. А вот, Малому и среднему как раз стоило бы рассказать. То же самое здесь э, прозвучало минимум пять раз э, фамилия Бобчука. Может, стоило бы его сюда пригласить? Потому что то пальцы, то голова, то еще какое-то нарушение. Э, взять сюда, приглашать. Здесь я бы так, знаете, мое личное мнение, что вот что слева, что справа, пересели все сюда, это, будем так говорить, аксакалы старейшие. А здесь вот посадить тех, которые хотели бы сказать. А вы вот нам скажите, где лучше приобрести то, где то. А как вот сделать? Многие думают о том, что э, не стоит этого делать вообще, что я буду выплачивать какие-то деньги, у меня все нормально. Не все нормально, никогда не бывает, потому что никто нигде и не может быть застрахован. Стоило бы, наверное, напомнить всем людям, которые являются работодателями этого среднего и малого бизнеса, о том, что рабочее время начинается с момента, когда человек идет на работу, и заканчивается, когда он уже дверь открыл и зашел. Тоже это. Э, рассказать о том же самом уголке безопасности, потому что думают, ну, зачем он мне нужен. Нет, вот как раз с мелочи начинается вот эта актуальность. Вот Поэтому я поддерживаю мнение Веры Андреевны, что э, следующий круглый стол можно пригласить как раз вот в первую очередь тех, которые у нас попали, будем так говорить, ну не в черный, в серый список, которые дают негатив для нашего города. Потому что э, вот эти вот случаи, они не дают красочной и радужной перспективы работодателям. Что-то вы хотели сказать? Вы, здесь да. будем говорить, тот это человек, который проблемы, может на назвать как угодно. Это Момент. будет семинар обучения, это будет круглый стол, это будет, это будет расширенное, взаим. будем говорить, э, какой-то да. э, семинар, совещание. Сейчас, сейчас, сейчас. Надо полдня, давайте полдня. Надо поехать на предприятие, э, тот же самый ДАЭМ. На атомную станцию, показать, рассказать. Потому что некоторые слушают, знаете, извините, в одно ухо влетело, в другое вылетело, у него там что-то их, где-то бизнес, где-то телефон зазвонил, там, поставщики. Он живет и думает своим бизнесом. А может действительно стоит отключить эти телефоны, посадить ответственных людей, поехать на предприятия крупные. Знаете, как театр начинается с гардеробов. Вот зашли и показали, вот проходная, чтобы не зашел не трезвом состоянии человек. Вот рабочее место того же самого инженера. Вот такая, такая документация, чтобы он хотя бы знал, где и как оно лежит. Вы уже сами назовете это. Но это провести обязательно надо, потому что э, хорошо то, что добились того, что в рабочее время рыбу не ловят. Есть заслуга всех. Хорошо, что э, нет у нас уже несчастных случаев по поводу. Недрезовое состояние тоже заслуга всех. Я считаю, что в этом плане ответственные люди за охрану труда должны быть ну, правой рукой, потому что ничто, никакое производство не может хвастаться тем, что у него может быть огромный прибыль, у него может быть кругом все в регалиях. Но если только произойдет несчастный случай, ни одни деньги, ни один бизнес не идет цену человеческой жизни, поэтому сравнение э, человеческой жизни. Поэтому я считаю, что здесь нужно как раз тех малого среднего бизнеса и проведение там либо обучения, либо семинар как раз тех, которые попали в этот, в этот средний список. Поэтому у нас э, это для того, и создан круглый стол, чтобы мы пришли к какому-то на период, будем говорить, полгода года, того момента, что мы должны сделать с тем, чтобы улучшить работу данного. А дальше жизнь вам покажет. По-любому будут какие-то новые идеи, будут по-любому какие-то новые наработки. Я не знаю, Людмила Ефимовна, может у вас было это, не было конкурс на лучшее место, рабочее место по охране труда. И грамоты, и положение разработаем с вашим условием. Разработаем, для того, чтобы на, э, наградить лучших. Не бойтесь того, что вот нету денег, нету того. Не бойтесь этого. Я еще раз повторяю, что жизнь человека намного дороже Всех этих попал и Поэтому вы разрабатывайте, давайте свои идеи. Я вам обещаю, что они будут воплощены в жизнь. поэтому лучшего работодателя года. Такими были у нас два года назад Синчук, потом ВПЮС и все, все эти мы проводим раз в квартал подведение итогов по охране труда, собираем ответственных инженеров по охране труда, и там мы подводим то есть, конкурсы. Лучшее рабочее Танцы, место, да, сождения, грамотными, ценными, подарками, и подарками и фонда. Давайте полностью расширим это во всех направлениях. Все При этом я считаю, что будет немножко логично сказать, что вот у вас уже есть наработанное там. Крупные предприятия, да. средние предприятия, малые бизнесы. С тем, да. чтобы три номинации три было, номинации. и пусть они работают. И потом мы будем освещать это и э, в прессе, и на телевидении, и на интернет-изданиях. С тем, чтобы ну, наши жители города видели и знали, что у нас есть и управление, и фонд социальной защиты от несчастных случаев, что у нас проводится работа, и что у нас в этом направлении действительно есть те люди, которые не только карают, но и те, которые еще и прошли в этом плане. Мы разрубим и натрубуем в газете, и на сайте разместим, и будем працевать. Это очень важно. сейчас идея. людей о том, какие есть проблемы у ДМ, либо какие есть проблемы у э, атомной станции. Я думаю, они сами их знают, если сами решают. Они, наверное, сейчас на той позиции не трогают То есть работодатели, которые закончили год без травматизма, в которых создана система охраны труда. Вы поймите правильно, мы спрашиваем, да? Вот. Но Верховный Совет не принимает эту поправку, не вводит ее в действие. И, допустим, если атомная станция страховой тариф, допустим, там 40%, да, процентов, она сработала хорошо, отделение фонда имеет право по итогам года, там создана комиссия, снизить тариф. То есть отделение представьте себе. Фонда. Наше Да, наше да, городское да, наш да, отделение Светлана, фонда. Но давайте, давайте пока эта норма, мы это работаем. Объявление, Дадим. С чтобы что вы знали, а что бюджете... принимает решение знаешь, что не работает, кто не работает? Принят. не работает. Закон. Давайте, если круглый стол, давайте круглый стол. Давайте. Закон принят. Социально что вы не снижаете процент? Почему? Потому что в бюджете фонда Киева, Киева, это бюджет как бюджет Хорошо. Украины. Читаем? Нет да. этой нормы. То есть, подождите, вы обязаны имейте право. У нас есть комиссия по спорам, специально для этого создана. Обратиться. И мы комиссионно, потому что я уже 10 лет обращаюсь дирекцию, что поступают вопросы. Но это не решение отделения. Почему нашего круглого стола не можем оформить? Почему? Ну, у нас На есть комиссия по спорту. Но это не конференция круглого стола. Что? Вы хотите? Подождите, Нет, как круглый разливать? стол может направить запрос. Запрос, конечно. Вы понимаете? Конечно. Они должны в течение 10 дней дать ответ, да или нет. Конечно. А ты почему же мы Вы поняли, в бюджете, я же подняла этот вопрос я сама. Я знаю, я Это только сразу. хотел дальше. А Он я сама подняла этот вопрос. Этого, Понимаете, поэтому... Наглядная итация, литература, все молчат. Почему мы вас Чем? Мы не платим. С нас требуете проценты проценты. А кто не обеспечивает вас? Это кто у нас? Дайте вы слово Дайте, обеспечить литературу вам не давали? Подождите, есть, давайте. Да. Но только надо подходить к каждому предприятию по-своему. Да. Если у нас монтажные предприятия, мы не можем быть сельхозниками, мы не можем а быть а а школьниками. А вам Подождите, ну... Если дискуссия, давайте. Если нет... Это дискуссия. Если нет, это сказать. Если монтажники, это уже не сельхозник. Если преподаватель, да. это не стоило, да. не общепит. Давайте подходить согласно специальности. Вы должны средствами индивидуальной защиты обеспечить сегодня предприятия. Должны. Сегодня нет. Сегодня, не дай бог, любая авария, мы не... людей не можем вывезти. Нету. Моб запаса? Нету. Транспорт? Нету. В промзоне находимся? Да. В 30 километровой зоне? Да. Что, мы знаем, куда сегодня людей вывезти? Не знаем. А зачем мы тогда мелочь а глубже не смотрим? Андрей Анатольевич, уважаемый, работодатель, не, никого... сегодня, подождите, ну... не сбрасывайте свою ответственность стоп, Нас люди, FIFA. не, только только у нас семьи. Мы живем где? После пароходной бочки. Дальше, сегодня, если Чернобыль знал, куда вывести людей, то мы сегодня тех транспорт не наберем. Вывести людей не сможем. Куда вести? Не знаем. Подождите, ну зачем вы собрались? Это что, не социальная защита нашего населения, не работающих, мы только заработчик, а семья, а дети, а остальное. Понимаете, если мы хотим деревья мы посадим, но если семью не вывезти, рабочие не будут думать за работу на предприятие решать вопросы, если у него семья дома. А куда вывозить? Просто не дайте замотать человеку и падать прямо в промзоне. Если мы так говорим. Нет, Сегодня посмотри, вот мы только, гимназии, только да? что сказали, мы должны информировать население. Давайте. Давайте будем информировать, если мы хотим заниматься населением, хотим заниматься городом, хотим заниматься предприятиями. Какой человек будет думать за работу, если он не будет думать за семью? Куда ее вывести, если что, устранить неисправность? Ну, это один из вопросов, который мы можем так а сказать. А сегодня второй, я, работу, еще я, еще раз, один вопрос, Где сегодня, сегодня сделать, можно перейти можно рабочих. У нас в городе хоть есть у кого-то лицензии. Переквалифицироваться с одной специальности на другую. Ну, ну нет, на ну, нет, ну, не нет не это первомайский. У нас в городе 36 тысяч ну, населения. Нет. Нет. Где промышленный нет, город, нет. там все города. Мы в этом году разбирали. Подождите, а почему нам не заниматься здесь в городе? У нас промышленный город. Записывайте. А там все города. Есть? управления працей социального захисту населения. Есть у нас в структуре городской власти управление по связи с общественностью, правоохранительными органами, мобилизационной работы и надзвичайных ситуаций. Руководитель данного управления Печерица Александр Иванович. Поэтому все вопросы, которые вы сказали по поводу обеспечения средств индивидуальной защиты, по поводу планов Организационных практических мероприятий в случае непредвиденных обстоятельств, поверьте мне, как управляющему делам, они все обновлены, приведены в порядок. И буквально вчера на каждое предприятие придет план действия и инструкции, как куда выезжать, места дислокации. В нашем городе, в нашем городе, на сегодняшний день задействованы практически все автотранспортные предприятия, которые обязывает государство предоставить необходимый лимит в случае эвакуации. Это уже совсем другие вопросы, которые нет для этого клубного стола. Но поверьте мне, ваш вопрос очень интересный. Я вижу, что если вы задаете этот вопрос здесь, на клубном столе, значит у вас что-то где-то пробуксовывает. До вас не дошла информация о том, куда вы будете, ваше имя предприятие да эвакуировать рабочих. Здесь идет комплекс мероприятий. Те люди, которые задействованы непосредственно на те, которые, возможно, есть командировка, те, которые семьи, все это есть. Но для меня сейчас стоит задача о том, чтобы, возможно, стоит провести еще какой-то семинар по поводу того, чтобы крупные предприятия знали места э, выезда, дислокации. Потому что здесь все задействовано. Здесь задействованы все отряды наших пожарных частей. Задействованы СМЧ наши. Задействованы все учреждения, которые имеют э, детей. Будем так говорить, начиная от детского садника и заканчивая крупным предприятием.